Всем Привет! Сегодня я озвучу мини-фильм Почему ты разноглазая. Ну что ж, начнем. Привет, да, ну, Дети, у нас сегодня новенькая. Представь себя. Меня зовут Юля. Мне э, 14 лет. Садись, ан... Он... Садись на первую парту. Дзин, дзин. Дети, э, звонок, идите на перемену. Привет, будем дружить. Давай. Алекс, смотри, у нас разноглазая в классе. Разноглазые. У нас разноглазая в классе. Да, вижу я. Красивая такая. Эй, ты, разноглазая, что тебе надо? Я хотел тебе сказать, разноглазая, уродина ты. Губу закати сам, урод. А ты у нас так постоянно, когда приходишь в школу новую, так, так обращаешься к другим. А ты у нас так постоянно с новенькими уродками называешь, разноглазыми. Нет. Так лезть не надо было. Короче, отвали. Вот, вот это ты его урыла. А сегодня ж, лишь четыре да. урока. Мы уже домой можем идти. Да. Настя, почему ты раньше не сказала, что можно уже идти домой? Ну, я думала, что ты знаешь, у нас четыре урока. Ты что, когда ишла в школу, не смотрела? Сколько у нас уроков? Запила посмотреть. Так что пошли домой, давай. Уже дома. Ты мне у меня на ночевку сегодня. Ну да, как бы моя мама уехала на работу на неделю, я могу остаться у тебя на неделю. А папа на работе на две вообще недели. Так что я у тебя на ночевке. А, ну. За, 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 лишайся у меня на ночевку. Давай мальчиков пригра... пригласим. А каких мальчиков? Это сюрприз, говори, Марина. Ну, значит, приглашать. А они уже пришли. Зачем ты их пригласила? Ну, захотелось. Ну, можно здесь бутылочку сыграть. И правда, или действие? Бутылочку мы не будем играть. И правда или действие будем? Юля, правда или действие? Правда? Почему ты разноглазая? Когда-то я упала, и у меня появилась царапина на глазу. И у меня глаз стал красный. Настя, правда или действие? Действие. Поцелуй Каёхи. Я не буду этого делать. Это задание, а ты его выполняешь. Ну ладно. Все, я выполнила задание. Хорошо. Ребята, это был мини-фильм «Почему ты разноглазая?» Мини-фильм «Поч...» мини «Почему ты разноглазая?» Всем пока!